життя після АТО та соціалізації військових поговоримо з командиром підрозділу Купол батальйону Донбас Віктором Дегтярьовим. Це програма відкрита студія. Мене звати Юрій Кулініч. Пане Вікторе, вітаю вас у нашій студії, і давайте почнемо з загального питання, яке стосується напряму кожного учасника бойових дій, і зокрема тих, що відбувається на сході країни. Дуже багато гостей, які тут також були у нас на інтерв'ю. Вони заявляли про те, що дуже складно після повернення мати справу з тією бюрократичною машиною, яка нині існує, навіть для тих, хто захищає зараз сторони нашої держави. А загалом, ви вже оформили у БД. Ну, то есть у вас я. Не, у меня не получилось. Не только у меня, есть еще много порядка, много десятков людей, которые не оформили есть определенная процедура. У нас не хватает определенных выписок приказа и так далее и тому подобное. А я не понимаю, как это так происходит. Ну, то есть, это армия. Все должно быть четко, сважено, все должно быть документально подтверждено. в данном случае я просто идеалист? Нет. Тогда, когда это все случилось, все были растеряны. Нужно было защищать нашу страну. Вы имеете в виду, початок у вас агрессии? Начало 2014 года, естественно, все выдали оружие и вперед, вперед, вперед. Никто не думал о каких-то последствиях, бумагах. То есть должны были приказы быть, э, ведряджения и так далее. Этого не было. Нам выдали удостоверение, поставили печать, писали туда оружие. И все. После этого там, э, кто попал в госпиталя, у кого есть справки, выписки, реестры из э, Госпіталь о том, что он був ранен, тому ще повезло. Тот, хто був ранен, попал в плен, йому не повезло. Рани зажили там, він повернувся після плена і он не може доказати, щоб он був ранен. У него нету просто реального виписок із госпіталя і підтвердження о його раніше mm -hmm. і, і перебуванні в зоні АТО. О, елементарна вещь. А як взагалі, як ви оцінюєте ну, не структуру, не схему, а ефективність ведення обліку зараз а, на рівні Збройних сил України? Наскільки вона зараз стала кращою від тих частин? Проекта его расповеловать. Не, ну сейчас намного лучше. Вот мои ребята, которые бойцы мои, которые были у меня подчинене, ушли, вот, там, примерно вот, 73-й центр морского спецназа. Они пришли после боевых им про, прямо в счастье вручили удостоверение участника боевых действий, да, где написано, выдано в МС Украины. И все, то есть там сейчас уже есть порядок. Mm -hmm. А те, кто остался еще за 14 год, у них это до сих пор это все тянется. Потом года... до сих пор до сих пор до сих пор. Да, это и касается и правого сектора, и других подразделений, там, и викинги. І три зуби, хто участвував в у всіх событиях. ну це найбільше проблема, як я розумію, добровольчих все ж таки батальйонів. Да, так, добровольчих да. за великим рахунком. А якщо казати про соціалізацію наших бійців, які повертаються із зони АТО, так А, в них вже буде оформлений цей статус А, Далі що? У багатьох виникає проблема, куди себе подіти, з якими вони стикаються проблемами, і що власне найскладніше для них. Смотрите, ну есть ситуация, например, примеру, для киевлян, для киевлян немножко, как всегда, лучше, для, как для жителей э, столицы. Да? Там, а в чем оно краще? А, просто места миллионные, великие места, да, есть больше Да, есть КМД, просто... КМД может своим бюджетом чем-то помочь значит, участникам АТО. Да? Есть социальные программы выделение там, земель, жилья. Но опять же хотел заметить, попадают инвалиды третьей группы, которые не попали ни туда, ни сюда. Они у нас, получается, как ранен... не ранены в лучшей ситуации, чем инвалиды третьей группы. Угу. Потому что у нас первая, вторая группа, они попадают под социальный захист получения квадратных метров, то есть угу. жилья. Угу. А третья группа никуда не попадает. То есть легче было, ну, то есть попали. По mm -hmm. Чуть-чуть попали. Там попали, там остались где-то без пальцев, кто-то без уха, кто-то без руки, э -э, третьей группы. Значит, а первая, вторая немножко легче, то есть выделяют. И как ни странно, хотя спасибо, э -э, опять же там и КМДА, и э -э, Министерство социального захвата, так, значит, что э -э, семь не погибших получили там порядка 600 с чем-то тысяч гривен плюс э -э, выделение земель mm -hmm. и -э, на очереди на квартирах, то есть даже если они имеют какие-то квадратные метры это выдают. А э, люди недооформленные, то есть, есть там какие-то выписки, какие-то там документы, но до сих пор они не получили. Это большая проблематика. Во-вторых, ходить по всем этим СБС, по старым, как говорят, для воина, который пришел, там воевал, который видел жизнь на, на грани смерти и остался без ничего. Ну, вот ну, элементарная тема. У человека нету ноги, да, или у человека покалечены ноги. У него нету ни автомобиля, ни инвалидной коляски. Uh -huh. Его или должны родственники, или друзья возить. Вот у меня была такая тема, историю расскажу, такую маленькую. У меня перебитые, ну, руки были, пальцы ампутировали, перебита, ну, нерв центральный. И мне нужно было просто заполнить анкету. У меня родился третий ребенок, и мне нужно было заполнить анкету чем? А там, а там написано собственноручно uh -huh. хорошо они руки зажили я уже что-то могу писать а как же ребята которые со мной лежали в госпитале которых нет рук? Теж собственноручна напишуть. Uh -huh. От у нас такі... А як же з цих ситуацій виходить? Потрібна допомога, я не знаю, родичів, які нотаріально можуть засвідчити, да. те, що це дійсно да. ця людина да. і в присутності цієї особи, яка може поставити тобі початку, і завірити, що дійсно да. ти саме та людина, яка і підписалася. Нам ну, же не написано, розписується ногою, да? написано собственноручна. Тобто, знаєте, два собственно наручна. Да? Uh -huh. Тобто така ситуація. І це б'є по мозгам. Тим ребятам, которые пришли. прийшли, есть є э, хлопці, которые сейчас дзвонять буквально там ну, пару днів назад, кадав от э, четверта був день поліції. Спасибо там, що це здалі Пане Віктора, давайте тут зробимо паузу. Ми маємо на неї прийти. Віктор Дехіров сенсей. Сенсей. О, сенсей. О, так. Ну, позовни, ми розуміємо. Так. Командир підрозділу «Купол» батальйону на Донбасі нашим гостем продовжимо з ним розмову. За мить не перемикайтесь. Говоримо про проблеми, з якими зіштовхуються бійці. после поварнения из зоны АТО. И, пан Виктор, вы закончили на одни истории, когда вам телефоновали, так? Да, 4-го числа да, этого месяца значит, звонит один боец, и он уже второй год служит. И он служит, он сапер, минер. То есть он бегает с миноискателем, разминирует те участки земли, где заминировано было. И сегодня находятся там гражданские люди, да? Вот в серой uh -huh. зоне, так называемо, да? И у него небольшая зарплата. Он военнослужащий вооруженной сил Украины, он всего лишь там боец и ну, не офицер, не, там, не старшина, у него небольшая зарплата там, порядка ну, 6-7 тысяч, да? А на сегодняшний день в нашей полиции, наверное, в два раза больше зарплаты. Mm -hmm. Ну, на ревне МВС озвучивалась цифры 8, там, да. 10 на. Да. Да. Ну, представьте, они 8. ездят в форме 5.11, они ездят на красивых машинах, они находятся здесь, mm -hmm. это само, на территории нашей столицы, там может в Макдональдс заехать купить себе пирожок. Что можно купить в зоне боевых действий? Да? Человек каждый раз. Вот это несправедливость. Они сюда приходят и, и сталкиваются с этим. Я сам лежал в госпитале на в военном госпитале на улице Шерса, uh -huh. знаете, я выходил с этого госпиталя, ноги, слава богу, нормальные, они не покалеченные, а, и я видел рядом рестораны, в которых а, сидели ребята на дорогих машинах и кушали дорогую пищу. Uh -huh. и я лично заходил и говорил о том, что это лучше выйти вы за город и там ну, не травмируйте людей, потому что люди выезжают на колясках. Mm -hmm. и, и, видят это все. То есть они не могут, э, у них перед глазами стоят смертя людей, тот, ну, э, которые погибали там. И погибали, вот, ну, если говорить, то сегодня уже э, с 9 числа начался заход в То так поговорим о да, процессе. Да, да, вот, э, люди, те, которые там были, они по-другому воспринимают жизнь, по-другому воспринимают мир. Ну, тут происходит такая певна психологическая травма, бо, э, э, как говорят мои знакомые, которые там бывают, ну, власне, не бойцы, а волонтеры, которые приезжают и помогают. И Самі навіть мені, мені розповідають що я не знаю, чому, приміром але там життя відчуваєш якось набагато сильніше, ніж тут. І я розумію, коли вони сюди повертаються, ти бачиш ось цю таку певну нерівновагу і в способу житті, і в тому, як люди себе поводять, і можна зрозуміти тих бійців, які отримують ці психологічні прави, травми. Пане Віктор, але держава якось в цьому плані допомагає. Ми чули заяву від Міноборони, те, що там психологічна реабілітація бійців, ми маємо бюджетом, вони в 55,5 мільярдів гривень вони мають якось розподілятися. Зараз знову говорять про те, що ще потрібні певні кошти, треба передбачити це зміни в бюджети, але ж вони мають на щось іти, зокрема на психологічну допомогу бійцям. Як з цим зараз а, у нашій країні? Знаете, хороший вопрос, и э, я вам скажу так, как вспомните старый фильм про того, как, же, не помню, как называется, когда э, пропасть списывали, выбросили три шашлыка, сели там не mm -hmm. три, а четыре там, да, там и так далее. Но ну, давайте попросим пускать минус. Соцполитики там и другие органы попросят еще а, на психологическое оздоровление бойцов uh -huh. чем и меня не, может программа как ну, просто, но программе... в ее эффективности. эффективность oh. у нее у нее будет слабая почему потому что эти деньги всегда будет деребанять, рвать на ну, хорошее слово, такое, на кусочки да и что может научить меня там девочка 28-летняя или 30-летняя да, а, психолог как она может со мной говорить? мной ну, говорит, боец, который видел, как умирает второй боец. вы а же веськовый психолог. Да, эти веськовые психологи, они не видели, кроме телевизора, нормальной mm -hmm. жизни. Вы понимаете, когда летит тебя пуля, и ты видишь, что вот она твоя, это совершенно по-другому, нежели просто научиться читать книгу о психологии, там, как, извиняюсь за выражение, ковыряться в носу или в ухе, как человек себя видел. Mm -hmm. да? То есть это совершенно другая тема. У нас это реабилитация это просто выделение денег. И я знаю примеры, когда выделяют деньги на реабилитацию для того, чтобы, вот как лично на своем примере, значит, мне позвонили, сказали, приезжайте там на реабилитацию. Я не имел возможности, что, не имел такой возможности поехать. И, значит, мой билет сгорел, а деньги были перечислены. И возмещение, значит, 365 там чем-то гривен. То есть То есть сюда перечислили 8, угу. а если я не поехал, меня возмещают 365 рент. Вопрос, куда делись остальные деньги? Ну, это Бог, чтобы можливо на потреби інших бійців. Да не, списали просто. Просто на сотні списали. То есть угу. украли по-другому. То есть Пане вот. Я розумію. Панек, продовжимо розмову за мить, ви не перемикайтеся. Віктор Дегтярьов, командир підрозділу Купол батальйону «Донбас» є нашим гостем. І, пане Віктор, давайте поговоримо. На жаль, чергова річниця, на жаль, чому будуть трагічні події. Дійсно, Іловайський котел, ви кажете про те, що в принципі 9 серпня можна вже ти початком із цих широкомасштабних дій бойових. 10 серпня вся історія тривала. це трагічно, скільки близько місяця, десь в вересні, фактично так вона добігла так. свого кінця за великим рахунком. Так, є так, різні дані, так військова прокуратура, І в Ловацькому котлі загинуло 366 військових, 9. Поранених сотні потрапили в полон, і доля деяких невідома досі. Ми пам'ятаємо, коли побратими та рідні загиблих вони наразі мітингували під державними установами, власне, були такі акції і на банківі, аби притягнути винних до відповідальності. І нещодавно новий, ну первіно вже новий, очільник Генеральної прокуратури Юрій Лусенко, він казав про те, що в серпні ми вже отримуємо експертизу щодо винних у Іловайській трагедії. Ви вірите це те, що дійсно Генеральна прокуратура назве, Хто, як, чому, коли і власне хто винен в цій трагедії? Ну, назвати можна. Це ж не випробува: найти стрілочника крайнього или как угодно. Любов слово можна будь-який термін. Так, конечно, вони знайдуть крайнього. Но я, як учасник начала Штурма Іловайська, це началось 9 числа. Мы подошли туда под этот ведук, который был недалеко от первой засады, которая была. 9-го мы подошли, потом вернулись и решили уже 10-го штурмовать Иловайск. Если говорить, кто вынный, у нас вынна сама система. У нас на то время, когда мы воевали, 14 год, угу. у нас не было среднего офицерского состава, у нас не было опытных командиров, у нас просто пришли, грубо говоря, пенсионеры-старики, которые воевали в локальных конфликтах в других в африканских, арабских странах и Афганистане. Это костяк составил тех людей, на которых опирались. А та армия, которая у нас была, включая внутренние войска, на то время она не была национальной гвардии до, по-моему, 11 или 12 августа, только 14 года получил, появилась национальная гвардия официально. А то у нас стояли печати внутренних войск, удостоверения. Угу. То есть часть 3027, но в это были внутренние войска, никакой национальной гвардии не было. Я вам могу предоставить документы, и там все четко есть приказы написаны. Значит, почему случился Иловайский котел? Потому что у нас очень много было разных данных. Значит, антитеррористический наш центр не мог принять нормального решения. Уже на то время, по данным каким-то разведки нашей разведки mm -hmm. там полевой разведки там с его армейской наши это просто цыганские там э, разведки mm -hmm. то что мы слышали по телефону от э, таксистов э, там уже стояли российские войска на высотах и на э, этих этих они просто нас спускали туда в этот иловайск и когда всех туда втянули, началось то, что началось. Началось уничтожение добровольцев. То есть, по всей видимости, я не могу говорить официально, я не официальное лицо, но по всей видимости тогда хотели уничтожить всех добровольцев, всех, кто был э, причастен к Майдану, кто был патриотами mm -hmm. и так далее. А почему э, проиграли? Ну, почему случился лавайский котел нельзя обвинить там таких лиц как там Муженко там и так далее и тому uh -huh. подобное Потому что человек сидел в Киеве им давали информацию с разных ушей. Я его не оправдываю просто ставлю себя на его место Вот вам звонит 30-40 человек и говорит так-то так-то так, -то, так, -то, так". И примите правильное решение одно верное да? Пойдете налево убьют направо uh -huh. или прямо То есть это проблема потом тех людей которые пустили на э, помощь людей офицеров да, там uh -huh. капитанов майоров они же сами не знали, как ставить колонны, куда. Вместо того, и моральный дух у некоторых был силен, а у некоторых был слабый. То есть, тогда, когда колонну обстреляли, нужно было принимать неординарное решение. Нужно было идти атаковать. Если ты уже умираешь, умираешь с честью. Иди атакуй. Иди на врага и делай то, что он тебя не ждает. Все вместо этого начали текать. В том числе товарищ Хамчак, который я лично не видел, но по интервью я видел, как он убежал. да. И еще там пару человек, которые убежали, бросили. Был хаос. Угу. Есть люди, которые говорили, что у нас легко построим колонну, расстреливали. То есть зачем же идти колонны? Нужно угу. было развернуться в боевой порядок и атаковать врага. Если ты умираешь, умирай с честью. У нас есть военные, а есть воины. К сожалению, всех воинов там положили. Об этом можно говорить, потому что это больше меня засыпает мои, мою душу, это мои воспоминания. Потому что завтра у нас уже 10 число, когда мы первый раз заходили в Виловайск, потеряли четырех наших товарищей. Очень Сильных и крепких людей. Как духом, так и по жизни были человечными. Я знаю некоторые подразделения, не хочу сейчас называть их, чтобы не, ну, не обвинять их, uh -huh. которые бросили нас. И нам лично мне и моей команде, моей группе пришло uh -huh. держать правый флаг. Uh -huh. Все, что мог, я сделал минимум людей с вас. Но так вышло, как вышло. Пане Віктор, давайте підсумуємо цю тему. Ви вже сказали, що з великим рахунком дуже складно очікувати від Генеральної прокуратури, що дійсно йдуть винних, а не просто, як ви сказали, це пів відбивалів. Ну а кажучи про події в Іловайську, як ви оцінюєте теперішню готовність Збройних сил України, так і можливість того, що такі події йде бо більше не повторються. Натя за два роки... этой войны у нас э, Збройные силы, и сегодня уже новая национальная гвардия, она стала очень крепкой, и мы имеем огромнейший опыт. А, мы, ну, мы похожи на какого-то пса, а, которого держат на цепи, то есть он готов напасть на того врага, который зашел в его двор, но его держат на цепи, его не спускают. То есть у нас есть сила, у нас есть сегодня тактика, есть форма, есть большой-большой опыт, но нас не пускают. Ну, зрозуміло, віктор, дякую вам за цю розмову. Спасибі да, велике. Спасибо. Віктор Дихтярьов, командир підрозділу Купу Батальон Донбас, був нашим гостем. Ви ж не перемикайтеся, залишайтеся з нами.